Где-то далеко в космосе находится планета с кодовым названием Нибиру, планета искусственного происхождения. У планеты есть два самопальных солнышка, плюс прикормленная галактика и свой собственный розовый Сатурн для красоты. Еще рядом с Нибиру есть облачко, это всяко разно. Собранное в космосе, типа в хозяйстве пригодится, розовый Сатурн был подобран в промежуточной зоне. Он был нереально грязным, а когда его почистили, оказался розовым и красивым.